Так, друзья Мы отдыхаем опять Тише, тише да Люди падают Мы пришли на отдых Отдыхаем Празднуем День воскресенья Христового Такая красота так, друзья, всем привет. Мы сейчас в норд каролане тут гуляем. И здесь в горах такие цветочки есть. Вот они скоро уже будут открываться. Ну, никак не скоро. Ну, еще через месяц, наверное. Они такие бутоны белые будут. Красивые, красивые. О, такие у них листья большие. Вот как видите, как рука моя. Такие здоровые. Ну, это так в горах. Их много растет таких деревьев. Такие бутончики на них. Скоро будет цвести уже. Ну, есть красота такая. Так, друзья, всем привет. Расширяем на все наши. Вот оно клевосик один. Есть. Сейчас ему рамок, пусть работает. Там сиропчику принесу завтра. Пусть оттягивает. Ого. Ну что тут глянем? Тут не оттянули ничего. А тут оттянули. И же маточка засеяла. Уже яичко засеяла. Жилы живач, Вот так вот. Все, пусть разбивает, разбивается что. Так. Работаем домой. Пусть работаем. Что-то уже все засеяно. пересаживать. Что у нас тут? Тут все засеяно Личинка лыжи Все тянул так я не буду дивиться матку шукать короче я уже бачу что она есть, у нас сия я короче вожу. Я наверное, как закину. Расплодик, пирга. Нет, пирга и медь. не работает. На этом все. Струшим те до конца сюда. Жучок полез собака. Собака клевоса хороший был я их короче определил друзья всем добрый вечер хотел бы показать вам то когда я вставлял рамочки говорил не стесняемся встаем вставаем вставляем вот это начали тянуть и тут побелочка пошла тянут тоже между расплодом ставим всегда между расплодом. Вот расплод вышел. Где нигде вышел, где еще не вышел. Молодая матка выходит, она начинает тянуть. Работу дает. Вот и тоже, друзья. Потянули. Вот и потянули. Начали тонуть. Два дня назад. Я просто вставил почти целый корпус. Вот. Сейчас уже вечерок. Я просто хочу глянуть быстренько. Вот а пошли тянуть тоже. Пошло. Во. Пошли тянуть тут тоже. Ну все, видно, тяну, тянут рамочки. Вот и все. Так. Все, будемо закрывать, короче. Друзі, всіх вітаю! Так, це наші нуклеуси які облетілась маточка вже. О, отягують рамочки. О, оце такі новенькі, новенькі вже рамки, де у нас поблітувались уже пчелки. Матка тоді облетілась. Все, не вже бач там. Пошов побільчик такий. О. Во. Все, не піднімається помаленьку. І все, сиропчику ще даю, щоб вони Лучше работали. А де ще маточка не облетілася, то ще ж щоб щоб О. Зараз приїхав під кармою трошечки. такая у нас тут хорошее место ну, занимаемся друзья вот сиропчику сейчас этим домой вот так вот ну добренько может рамочку мы переставим чуть-чуть между сюда давайте глянем что тут я рамочка Пергова и Медова. Тут раз, зараз плодик засеянный уже. бачите? Там уже расплодик. Я. Вот так. Все. Сыропчику даю стимулируя пчелок и на быстрее оттягивает. Ну, пошел. Вот так. Вот. О, спермак пошла. Вот так. Идут домой. Летает с поля уже. Пиццой, так добренько будем дальше делать вот так друзья еще один отводочек открыл смотрю пчелки пошли все уже работает душа радуется так сейчас окупадет так тут и начали тянуть и тут оттянул это хорошо все рамочки тянуть маточка сеет слава богу еще одну возьму свежий о это уже оттянули все и уже расплодик засеянный Хорошо, ежи суточно червона. Красота, друзья. Ну, душа радуется, когда что Все работает, все год, челка работает, и вот маточка наша. О, она хорошая работает, все засеяло тут. Все, друзья, будем ставить, пусть работает аккуратненько. Так. Все, не будем им мешать. Рамочка все сдвинут туда просто. Перга, кусочек лежить. Ой, это орешник попался. Так, вот так, друзья, дела, слава богу. Опа. Так, ставлю сиропчик. Пусть тянут пока. Все, друзья, работаем. Так, хотел проверить еще вот эти. Вот эти проверить хочу, я их не успел. Вчера посмотреть. Надо посмотреть дети. Ну все, друзья, всем удачи. С Богом, друзья. Вот это, друзья, открыл <coughs> двухкорпусный. То, что я тогда ставил. О, хотел посмотреть, что тут творится. Все, пошли уже. Видите, какой напойчик. Пошла. Оттягивать уже они пошли. Вот я и нагрузил работы. Смотри, что тут творится, да? Так, а вот и маточка сразу ходит. О. Ну вот, друзья, все уже оттянули. Все еще не оттянули с этой стороны. Значит, думаю, там расплод. Перелажим на эту сторону пока так и будет. Еще пару штучек вам покажу. Просто для... О, о, что делается. Слава Господу. Слава Богу. вот друзья, что делается. Красота. Что говорить еще? все оттянули уже. Что-то там уже они начудили, свою пчелка. Все, вот что я как друзья. Красота. Все уже оттянуло, все, я больше дивиться не буду. Матка делает свою работу, ставлю всю до расплоду. Все, пусть тянуть. Еще надо на одну пасеку заглянуть еще пару корпусов там глянуть все друзья будем закрывать вот друзья еще он такую маточку сниму вот, вот она же тут засеяла вот, даже видно все все работает так друзья работаем помаленьку все пчелки работаете мы работаем слава богу Всё, всем удачи так друзья всем привет вот пришли мы на все другую пасечку нашу пчелки смотреть гоняют Мена, запах коло вуликів труба. Боже, який запах стоїть хороший. Ай-яй-яй. Мене, що таке пахне хорошо? Йо. Дуже запах хороший. А -а -а. Це ці кущі цвітують Тут таке плітуться коротше. Дивіться, друзі. Оце така ерунда плітеться, ох на запах дає Мен Я не знаю що воно таке ну це, це ось до да, дика малина а це а це бачите таке плите це ну. запах такий що аж невозможно аж кажеться, заб'є зараз пчелки гоняют друзі. таке очищення поробити надо з цієї сторони. кто в мене є Я уезжал, я им дал еще не поднялись до конца все. Зараз быстренько их проверим. О тут робится у нас. О, тут вещь. на заря будем дивиться. Все, друзья, красота такая. Ох, слава богу. Пчелки гоняют. Делают свою работу. Душа радується. Я зробив один літок всередині, що если загружати, хотів попробовать зробити, щоб сзади тут не було лятку. Ну тут дірочки такі можна поділити. А лятки всередину йдуть. Оці сюди виходять, а ті всередині там виходять. А там... Все, друзья, будем работать. Вот это да я пчелки стою. Сейчас у полях. Цветы такие растут. Дуже медоносные. Ну, медунка такая. Не знаю, как она называется. Ну дуже медоносные такие. Не шпахнуть, так що не знаю. Дуже хороший цветочек. Зараз клевер пошел у нас. шедевр Росте о здоровцы такие бачите о много их тут даже местами где Зараз да, будуть будут будь-які разные и тут где не где -то, канала ойл знаете что такое Це масло таке, канола є. І містами містами вира, виростають кущики такі. Дивися, колись хтось садив. Ось та трава по поясню. Ось до Бачите які цвіточки. Це кнола сіць, мені кажеться. Ну, я пару років назад садив. Дуже класна штука для пчолок. Та багато є чого, де вони беруть. Отак от, от. Міста дуже хороше. Здоплі ці цвіточки. І зараз через недільку... Почне розпускатися куляки такі, будь-які дикі такі. Вони розкриватися так будуть. Дуже цвіти такі think, будуть. Дуже гарні, Теж медоносні. О, тут, тут а, бачите, якісь цвіточки теж дикі ростуть. це все таке польове. Вон цвіточки такі теж розпускатися. Ось ось будуть. Дуже красиво. О, класні кущики такі, всі, слава богу. Аби пчелки хорошо робили. Думаю, треба ще кліща раз обробити. Ще раз треба кліща поробити, бо бачу трутні. Деякі повиходили, трутні і ну, одного на бачив, і крила в нього пожрате були е, кліщом до... Таке ось да, друзі, кущі дикої малини. Оце вона в таких діябрих росте, різних кущах, пчелки достають. вона тільки почала у нас розпускатися Діка малина. І це найбільший зарев медосбор. Ну оцой дикої малини. Ну яка це ще була? На ну, акацію треба місця хороші знаходити, бо вони над дорогою ростуть. Треба їздити, шукати. Це все теж час, время, друзья. Если хочеш якийсь якісь взяти, то треба, треба до цього готуватися. О, Но коли пасіку розвиваєш, піднімаєш опять, то найти би хорошее місце, і щоб розвивати, починати. Це чим я зараз займаюся, а так. Не можеш хотілося б кругом повезти пчолок але дивишся, там місто гарне, там місто гарне. А не візьмеш, повезеш туди одного вулика, туди одного вулика. О, так же ж время. Воно все время. О. Так, друзі, всім привіт! У нас уже цветет дикая малина. О, полным ходом Цветут кущики. О. И очень много. Вот видите, а вот так. Сейчас бутончики открываются. О. Вот такая красота будет. Где они где уже подкрывалось? Вот такая красота. Вот так вот. Всякие мошки летают уже. Вот пчелка прилетела. Улетело. Ну все, друзья, всем удачи. Смотрите, какие у нас две пчелки такие. Вот домик их не будет. Клеточка. Всем привет. что мы делаем? Клетку для пчелок наших. Для пчелок? А а может ха. будем тут а крабл ловить, не? Акрабов? Акрабов на сетках не знаю. А для чего мы делаем, чтобы так тоненько было? Чтобы они не вылезли. А что, вылазили? Ага. Чуть два раза не О, вылезли. О, смотри, лови. Лови его, лови. Снимай, снимай его. И ты О, иди сюда. А ты думал, ага. Батюш, я побежал. Они любопытные. Да. Они хотят все знать. Everything. хочет знать. Шкодники. Ну, вот. Ты уже их имя назвала? Не, еще, еще думаю. Еще думаешь? Так, нам помощник пришел. Вот так. Антон. You can help. Sure. Да, давай решил. Вот так как тату режешь, до ровненько-ровненько. И до конца здесь сюда. Окей. Okay. Давай. Только близенько бери так. Да. Понял? Чуть-чуть так. Две долини так. Окей.